А если хотите заниматься медитациями, то самая классная практика это випасана. Это просто... Я когда первый раз попал на випасану, я просто не совсем понимал, на что я подписался. Я, я думал там просто там, на 10 дней забирают телефон, документы, деньги там на хранение. А там еще оказывается 10 дней надо было молчать. Да, да, ты не можешь говорить, да, это практика. Мало того, что ты даже не можешь жестами общаться с окружающими тебя. Ну, ты просто вот 10 дней медитируешь подряд. Спишь, ешь, медитируешь, спишь, ешь, медитируешь. Вот расскажи об этом, какие чувства обостряются, что ты начинаешь, как как ну, Первый день паника, первый день паника. Потому что у меня забрали, это, ну, у меня забрали мобильный телефон. То есть это как можно жить без мобильного телефона? Там же мессенджеры, там же все сообщения, там же все звонки. Ну хотя я подготовился mm -hmm. к этому, я знал, что телефон забирают. А вот. эти, что есть, да, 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 ну я лег спать, мне начинается, я не могу заснуть, мне представляются ужасы. Так, даже я там не пополнил рекламу, или там что-то там не то сейчас реклама остановится она 10 дней не будет идти так мне нужно срочно сейчас я вы я сейчас так выбегу за пределы а там это лагерь был кончая заспа mm -hmm. пионерский я сейчас перепрыгну через забор найду какого-то мужика попрошу у него мобильный телефон из его телефона отправлю сообщение моему другу что пожалуйста там проверь рекламу это... я... Я так... потом уже думаю вот это он получит сообщение в 11 вечера с левого номера привет это Алексей сделай то-то-то, ну короче, я с трудом... То, заснул. Есть, да, то есть первый день ты уже находился там, но был э, мозгом, начал на работе.